мы снова пройдем игру Drizzlepath Genie. То есть раньше она была, но она просто была в тестовом варианте, просто оценивает. Здесь уже какая-то история есть, история магическая. Девочку, какую-то колдунью, что-то такое. Надо посмотреть, зацепить. Однажды, давным-давно, разве не так должны начинаться сказки? Как моя мама всегда начинала свои. Но почему они не так могут же также заканчиваться? Потому что когда правило конец — это момент, когда утверждается надежда на бесконечное счастье. Что такое сказки, если не воспоминание нашего народа, если память — источник, то нет гарантии счастья? Неужели это всего лишь миф? И как долго он будет счастлив? Память — это разбитое зеркало, осколки стекла, отражающие и переливающие свет, бликующие мгновенно, прежде чем исчезнуть навсегда в мутных волнах мягкого цвета и глубокой тени. Порой, чем сильнее мы стараемся сфокусироваться на них, тем более быстрее они исчезают, ускользая за пределы бесконечно. Красивая скука, когда собранные воедино, делают нас теми, кому есть воспоминания или сны. Иногда их невозможно отличить. Вот мы также появляемся, тогда тоже появились тогда. Посмотри. О, только мы уже возле домика. Возле домика какого-то. Дверь нельзя открыть, да? Ничего не нельзя. Ну, просто посмотреть. Так, вот деревня. Прошлой ночью ко мне во сне пришел таинственный волшебник. Он говорил иноземный голосом. Несколько странных звуков, которые сформировали единственное слово, в этом слове было послание, которое я осознала. Он сказал, что я была избрана, в то же время проклята. Мула, сказал он, благодаря твоему дару, стойкости и провидению ты была избрана, верна к священной реликвии своего народа, Джина. Да-да-да. Надо было идти смотреть. Ну, дождик хорошо сделан. Мы тогда ходили, смотрели, что да как. Девочка через время, через минуты, каждые 5 где-то общалась, рассказывала историю. Но она говорила на мексиканском. Вот. И здесь уже наконец-то добавили русские субтитры, в отличие от той возможности. Конечно, начальные возможности, конечно, всегда такие на своем, а уже здесь наши потребились. Взяли и перевели. Но другой волшебник, который хочет забрать Джинни, has cursed you with the inability to run. Even now he makes his way to the top of the mountain to claim it as his own. You must reach the genie before him and learn its purpose, its power. For if he takes possession of it, you will be further cursed with the inability to walk. You and your people will never again be free to choose your own path. Да, всегда есть возможность. Нам придется опять на гору эту топтать. Нам не топтали на нее очень долго. Так что поспешите, не мешкай. Though the path is long, it is the shortest. Though the path is not easy, it is simple. Он прост. Though you walk alone, fear not. I will be with you, but you will soon have an important choice that only you can make, and that choice will make all the difference. Thus, I woke to a morning of light drizzle, and
under the soft light of early dawn, began to walk towards the mountain of fire. Неспешный путь к горе огня. Да, графика здесь огонь. Life in the village has fallen out of balance since the genie disappeared. Before then, we had the freedom to choose our own paths in life. But now they are decreed by the shamans when we come of age. There are hunters and fishers, collectors and keepers, weavers and walkers. Only one path has ever been chosen for each person. Until me. The shamans decree that I am both weaver and walker. Ходящим скачом. Нормально. О, арка здоровая такая, четкая. Вот если бы такое было, я думаю, может быть, в мире есть такое, но это очень редкая история. Оба, она подскользнулись. Weavers do not just weave fish baskets and blankets. They are also weavers of words, poets and storytellers. They keep the history of our people and weave their words into the warp and woof of every textile. Walkers are the wanderers and wanderers, the dreamers and askers of questions. They are the seekers of whatever light they may find to illuminate the darkest corners of hearts and minds. Of all that have walked away from the village, none have returned. Да, бывает. Запоминают хотя бы историю. Опа. Тихо. Так, мы можем пойти туда и вот туда. И что мне делать? Мне говорили, поспеши. Я не могу ходить. Я иду как могу. Или это что, ускорение было? Вот направо я нажимаю, что это такое? Что это? Это ускорение такое? Нет, я не думаю, что это ускорение. Это что-то другое. Это что-то другое. Вот туманчик. Гнилые деревья. Злые. О, волшебство. Так, и чё? И чё мне выбрать? Зелененький или красный? Красный, красивый, зелененький, все. Там срань господня. А там теплота. Давайте на теплоту. Мы же в сказке. Зелененький. Дайте мне свой все. Это разницы нет. Просто территориальная разница. Здесь густой, а там гнилой будет фасон. Думаю, разница в этом будет. Ну, еще что-нибудь интересное. Девчонка, почему ты не говоришь? Почему здесь не было распределителя? Вправо пойдешь, ты доброту найдешь. Налево пойдешь, зло найдешь. Ну что за херня? Что? Что ты сказал? Нажимаешь на Q, и она идет. Господи. Раньше надо было говорить. А я зажимаю, держу, смотрю. Ну так. Сейчас просто можно будет идти, даже не держа. Вот
Что, весело? Идешь? То есть, точнее, мышку просто ведешь. Куда, что, как, зачем? И все. Зачем? Где ноги? Нет, нету ног. Нету ног. Это девушка, которая читала, она читала вот, музыку, и сейчас должна девочка зачитаться. Всегда, когда играла, разнообразно начинается чтение. Вот куда мы идем? Мы на какую-то великую гору должны пойти. Я вот не вижу сейчас эту гору, потому что сейчас скоро какие-то альтернативы. Вот, и я думаю... Смотри, не расходимся. А то вон, полетишь камень от камня, головой. I remember as a child, running with bare feet on the freshness of the world. I thought that none could ever lay bounds before me. I ran with joy among the head-high grasses and spent long days gathering up the foxtails and bluebells. I wove them with song into idols of innocence. Then I learned that we lay our own bounds by the choices we make. We invent our limits, give them names, and revere them with fear and awe. Не успела почитание за ней, за телочкой-то. Типа оружие. Да. О. Красиво. Тихо, тихо, подожди. Присесть хоть можно. Ведь музон спокойно такой. Я думаю, на YouTube-то не забанит. Минут 20 было всего. Или побольше было. 30 где-то. Хождение это занимало. До горы. Здесь, конечно, все изменили. Здесь, короче, перепахали из просто. Сначала было появление на пляжу. И с пляжа шли. Там домик, все это тоже так же, только там более все заброшено было. Что это? Опа. Мы должны это забрать. Или это волшебная морковь? Дай сюда волшебную морковь. Ну что? Вот она, жадная. Волшебная морковка. Сначала подумал, это кристалл, а это, оказывается, волшебная морковь. Дождь красиво, как рисует. По графике, конечно, он жрет. Особенно запись. Гигов уже 10 за 15, который мы идем. Его 10 уже набегает. Жрет очень хорошо. Ну, в принципе, из-за графики. Графики здесь на ультре.
выдает стабильно 60 FPS. Без каких-то дёрок, что-либо еще. Все стабильно. Это радует. Вот нам, видимо, на гору иногда он такой вот, которые темненькие, вот на них надо идти. Там в окружнуху была такая целая петля, как я помню. И по ней мы шли, и там мрачные были места такие. Не очень, конечно, приятные. Пугающие. И здесь переделали все. Ну, красивый вид, вот, птички. Вот этот дождь вообще постоянно. Конечно, сделали. Давайте без дождя. Ух ты, на небо как-то херачит быстро. Вот. Что это за синё? Spring is my favorite season, when foxglove and bluebells fill the fields and wakes me in a reverent temperance. I walk with awe in what seems to me the first garden of innocence. But we know that story always ends in exile. Still, spring holds me in her pallid modesty. Her sanguine nights sing me alive with hopeful expectation. Spring is a dormant beauty that wakes herself with thunders, reticent and wanting. Херню. Это какая-то трава или что? Или покраска такая? Но она говорит, что это типа это так задумано. Это обычное дело. Это волшебство. Ну, зелененького прям. Мы такой, да? Не знаю, куда пока что. Но только, конечно, это мега скорость. Я-то что сделать могу? Мы идем? Идем! Надо шифтануть. Ну шифтани, девушка, шифтани. Светлячка ледая. Какая-то стела. Может быть, что-то с ней должны сделать. Давайте ее возьмем на гриль. Да я хочу залезть. Нет. Нельзя? Нельзя залезть? Что-то странно. Ничего нельзя сделать. Такое. Так. Для показухи. Пойдем. Короче, зелень. И синева. Короче, трава заболела. Заболела волшебством. И мы идем по тропинке, которая плешивая какая-то. То есть, видать, кто ходил, то перепрыгивал с места на место. Какие-то другие дальние. Я думал, там это гора. As if unsure of herself, the languid roots of spring slowly unmire themselves, sallow in the vegetable black. Slow,
but strong enough to cast out the quick of winter and buckle stone. This is the scent of warm rain, exhaling her heart in quiet resignation, a verdant whispering of sprouts. Her tremulous love opens rivers and savages veins. In any event, by the casting off of clouds, she seems certainly resigned to shine. Это типа она говорит за зиму, что просто с каждым годом приходит новый момент, весна, зима. Что-то не то. Что-то тут не то. Какая-то с волшебством. Ну, в принципе, я что-то там волшебное. Если я увижу это волшебное, надо его надрать за лицо. Кем мы играем, непонятно. Перескупить, молнии херачат. А нам наверх херачится. Там молнии. Вдруг нас шибанет. Чему вы делаете? Ничего. Пойдем дальше. Вот. Как-то вот так. Ну, синее. Просто синяя трава, это вообще просто. Это что-то. Ну, я понимаю, что это волшебный лес. Но куда-то стоит. Либо это просто проблема игры. Наверняка проблема с игрой, потому что хрен его знает. Я не могу точно передать. Увидим, будет патчиться. Будем смотреть исправление. Что там, как, зачем. Это очень долгое путешествие. Я говорил, это дай бог нам на ту гору. Я уже устал угадывать какую гору, потому что мы можем сейчас просто пройти мимо этих гор и пойти на здоровую, большую, еще не видел этой горы, на гору. Чуть подзамерзнем, конечно, там, потому что мы под дождем. The winter long we waited with patient urgency for spring's pristine rhythms to break the spell of frost. Her feast of lights and flowering fires announce a promise fulfilled. She holds me in her lightness, delivers me from heavy knowledge, and sings me sweetly to love. I surrender, unwanting, in the gentle accord of propagation. Her strength is in her long sleep, when awakens the animal soil, harnessing the sun itself. Сейчас я просто время. Опа, выходит. Все. Побежали. Работать. Нет, это просто так не проходит через скоростник. Через эту гору и через эту гору. Так для вида. Да я хочу пробежаться. Вы хотите пробежаться?
Ну, это направо кнопку, я не могу понять, что это. Это шифтан, мы шифтуем. Скорость одна и та же, мне кажется. Может, давай срежем. Пока у меня наладно. Мы срезали. О боже, сейчас что мы сделали? Что мы сделали? Мы срезали. Сейчас все просто споганится. Мы историю посмотрим. Нет. Она будет читать и читать. Вот цветочки. Мне показалось, что это просто. Стебельков нету. Цветочек. Она сейчас заведет нас в какую-нибудь героя. И мы там подохнем. Should I have walked to the left from Может, не стоило повернуть тогда налево? Ну, давай я, блядь, уже столько прошло, и ты мне рассказываешь налево. Я уже... Spring wakes and gathers herself about me in tangles of light. When it rains, reigns she in me, generating new life among the stones and monuments. When she sleeps, dreams she in me, casting out the shade and rot. When she sings, sings she in me, when her voice and everything after colors me so beautiful. When she rises, rises she in me, holding me in her waking and opening to me the virgin sky. Что такое снит по мне? Я не могу понять. Может быть, спит? То снит. Буду говорить друзьям. Бля. А мне снит. Ну, надо кто-нибудь. Она снит. Не мешайте. Итак. Далеко мы зашли. Мы накрутили. Итак, посмотрим на руки. О боже, у нас рук нету. Сколько мы накрутили? До километра уже 8, наверное. Это реально. Это вообще вот, мы хоть, наверное, уже поднимаемся, мы были внизу, то есть внизу, но так сказать. Сейчас поднимаемся. Надеюсь, подъем это идет к горе. К той горе, о которой говорила эта девочка. Потому что мы идем уже сраные 28 минут. Во! Волшебные башни. Она типа хотела удивить нас волшебными башнями. Опа-на! Волшебные башни. И сейчас что-то будет. Стройки здесь обдолбанные. Это типа башни с заключенными, да? What are these ruins? Кто построил их? Who built them and when? In the absence of information, the mind imagines what it will. Perhaps it is a monument built to commemorate something lost, or the beginnings of a city aborted in cataclysm. Perhaps it is a shrine built by acolytes of a long-forgotten principle, now gone from the world. Though I have never been here before, it feels familiar to me, perhaps in a dream. Конечно, у тебя там вообще загоны такие.
Вот это вот особенно. Это эмблема злыдня. А это на огонь. Вот, о, и звон такой вообще прям божественный. И главное, музыку-то не убрать. Настройки нету, есть другой графика. Вот. Вот, графически. И постоянно субтитры, они сбрасываются. Графические только настройки. Все. Они же громкости не вылезут. Она будет орать и орать. Опять вот волшебное свечение зелененькое. Непонятно почему, зачем, для чего. Тут тоже есть свечение. Но там дороги туда нет. Потому что мы идем по этому. Чё, настанут сейчас эти? Демоны или чё? Почему я иду? Непонятность. Алиса в стране чудес какая-то. Все переломано. Можно посрать, это потерянное время. Это все. Но почему идет свет, какие-то светлячки или нечто, и тут на себя. Этого я не понимаю. Это просто муть. Ну, Dreams are the graven gods of memory, whispers of our world seen through cubed glass. So said the potter on one of my many visits to his workshop. He spun clay and mud into useful vessels, but his passion was glass. His shop was filled with glass vessels and ornaments of every color. Flooded with light, his shop itself became a dancing chromatic prism. Every vessel was filled with a colored liquid, and I wondered at each one in turn. Я удивилась этим. Чудесно у вас можно увидеть стеклянные сосуды с водичкой выливать. Система дальше. А такое бывает, знаете, здесь бывают такие дежавю. Вот эта тема, когда тебе снится сон, и ты потом понимаешь, что это уже есть. То есть в тот момент, когда произошло это, и ты хочешь что-то изменить. Это прям такая, типа, маточная, такая матрица. Ну, а вот склянки. Химия, дверь нельзя открыть. Почему-то здесь вот блестит что-то. Вы должны увидеть что-то. О! Что это? Пылесос? Что это такое? Я не знаю, что это такое. Поймешь здесь с управлением, с девочкой общественной, которая хер поймешь, что она там, бла-бла-бла. Ну, пойдем. И девушка забивает. Тебе надо было в Хитмана идти. А в омары эти. Ну и зато глотка, смотри, какая фигня.
Может выйти. Итак, давайте угадаем, на какую нам надо гору топтать. Откуда я знаю вообще на гору? Может быть, вообще не на гору. То есть насчет как-то здесь вообще она очень еще далеко. А прикиньте, вот так мы идем, а это оказывается целый крюк. Мы идем целый крюк, хотя мы можем просто обогнуть одну гору, пройти к ней. Sapphire phylacteries and emerald filters, ruby crucibles and cobalt cryospheres, all connected with glass tubes and an intricate maze of wonder. I pestered him as he worked. What is this? What's in this one? What is that? His answers were always cryptic, only half attentive. With thick glass lenses affixed to his eyes, he rarely looked up from his work. He used words I had never heard before or since. Beautiful words I couldn't possibly remember. Красивых слов, но я не могу понять. Конечно, хер на тебе скажут. Какая-нибудь эссенция. Или что-нибудь. Какой-нибудь. Ну что это? Что это? Непонятно. Цветочки всякие. Выбрал я свет, только этот цвет меня манит. Манит. Непонятно куда. Непонятно. Где иду? Тоже надо. Ой, здесь тоже гнилушка. Может, все-таки... Может, там истории разные или нет? Интересно. Вот. Начинаются мы по горам, по... Зачем спускаться, если здесь... Могли бы просто подъем сделать. Сейчас мы будем то спускаться, то подниматься, то спускаться. Нас заманивают на гору. Огненную гору. Сейчас пройдем дальше. One word he used often enough that I remember, philosophia. He said it meant for love of wisdom. I wondered if he wasn't making up his own language. He picked up a thick square bottle of sky blue and turned it in the light, peering through it. Dreams are the graven gods of memory, whispers of our world. His thoughts seemed to drift as I noticed a small jar that stood out from the rest. It contained a liquid black as pitch, darker than night without stars. Давайте пока что на этом закончим. Я думаю, в следующей серии мы уже дойдем до огненной. До горы, да. В таком моменте ярко оставаемся. Всем хорошего. До свидания. Подписывайтесь на музыку. Друзья, много. Спок. Из Пикачу. Ой, тебе, кстати, Пикачу я даже не